Многие думают, что апокалипсис начнется с ядерной войны или вируса из секретной лаборатории. Но я, дядя Джон, видел, как конец света начался с обычной коровы по кличке Белла. Все началось в нашей деревне, когда эта странная скотина наотрез отказалась есть траву. Она бродила по лугам и выедала только дикие ядовитые цветы. А потом случилось странное. Ее молоко окрасилось в нежно-розовый цвет и пахло, как самый дорогой парфюм. Местный фермер решил попробовать его, и его лицо изменилось навсегда. На следующее утро у ворот фермы стояла толпа. Молоко Беллы дарило людям абсолютное безумное счастье и эйфорию, но вызывало мгновенное привыкание. Через неделю за один стакан этого розового нектара соседи начали отдавать золото и переписывать дома. Деревня медленно сходила с ума, а Белла смотрела на всех своими жуткими умными глазами. Но настоящий ужас начался тогда, когда у коровы внезапно кончилось молоко. Вторую часть я уже выложил на канал. Подпишись и смотри продолжение.